Я на диете. Суть в том, что же, ребят, погнали. Не маленький ротик. Ой, кусаю последний раз. Ой. Спасибо за просмотр. И всем еще на диете. Вот такой вот небольшой перекус перед сном. Первый. Очень вкусно, но я не наелась. 3 укуса. Поехали. Я оставлю это на потом. В общем, пока, ребят. Следите за... Извините, пожалуйста. Мне очень стыдно, я это вырежу. И не...